Доброго вам здоровья, уважаемые желтоводцы! Впереди у нас с вами 30 августа. Это наш традиционный городской праздник, День города, День шахтера. Об этих спортивных мероприятиях, которые пройдут в эти дни, я и хочу вас проинформировать. Нужно откровенно признать, что настроение во всех и желтоводцев, и не только желтоводцев, не очень-то праздничное. Тревожные событие Востока, естественно, накладывает отпечаток на настроение всех жителей города. А на некоторых даже горе, поскольку погибают наши дети, внуки, отцы. Это очень, конечно, прискорбно. И тем не менее, я считаю, что жизнь продолжается. Мы все верим в нашу победу. И поэтому давайте все вместе держаться, поддерживать друг друга и, естественно, жить полноценной жизнью, приходить в спортивный комплекс, приходить в дворцы культуры и участвовать в культурных, спортивных мероприятиях. Многие из них мы посвящаем людям, которые, так сказать, несли свой вклад в развитие того или иного вида спорта. Так вот, инициативная группа во главе с Кариулином Сергеем Леонидовичем впервые создали, решили организовать соревнования по такому силовому троеборью. 30 августа в 10 часов на нашем стадионе будут проводиться открытые городские соревнования, в которые войдут такие дисциплины, как подтягивание на турнике, отжимание на брусьях и отжимание от пола. Троеборья, еще раз повторяю, подтягивания на турнике, отжимания на брусьях и отжимание от пола. Все участники будут разбиты на возрастные категории, то есть дети до 8 лет, дети с 9 до 12 лет, подростки, юноши и девушки с 13 до 17 лет, с 18 до 23 лет, с 24 до 30 лет, с 31 до 40 лет, 40-50 и свыше 51 года. Все дисциплины выполняются собственным весом. Организатор, и спонсор, как я уже сказал, Кариулин Сергей Леонидович утвердил денежные премии. Первое место 500 гривен, второе место 300 гривен и третье место 100 гривен. Я хочу сказать по поводу этих соревнований, что и здесь не важно сам результат. Я считаю, что каждый подросток, девушка, юноша должен сейчас в эти тревожные дни проверить свои физические способности на что он способен в случае экстренных ситуаций. Поэтому это соревнование будет носить в каком-то роде и патриотическое отношение. Как ты, украинец, готов защищать свою родину и на что ты способен. Поэтому я еще раз обращаюсь ко всем детям, подросткам, юношам, девушкам. Приходите 30 августа на наш стадион. В 10 часов мы с вами будем проводить соревнования по силовому троеборью, о котором я вас проинформировал. И победитель, естественно, получит достойное награждение. Все-таки 500, 300 гривен и 100 в наше время – это довольно неплохие средства для молодого человека. Мы вас ждем, уважаемые молодежь. Ну а 30 августа, помимо вот этих мероприятий пройдут следующие соревнования на нашей базе. Прежде всего мы приглашаем любителей волейбола на междугородный турнир по волейболу среди мужских команд. К нам гости приедут команды Днепродзержинска, Вольногорска, Криворога. Поэтому любителей волейбола мы ждем. С 10 часов в спортивном зале пройдет междугородный турнир. Любителей футбола мы уже информировали, еще раз повторяем, что традиционно. На День Металлурга мы едем своими командами в город Вольногорск и празднуем там. А на День Шахтера к нам приезжают наши гости, наши соседи, команды города Вольногорск. И на этот раз Вольногорск привезет футбол ветераны, волейбол и настольный теннис. Поэтому ветераны «Желтой воды» будут встречаться с ветеранами города Вольногорск. По окончанию встречи ветеранов на поле выйдут команды Крипто, которая будет играть с командой город Петрова. Поэтому, любители футбола, мы приглашаем на эти мероприятие 30 августа з 10 часов. Пройдет также междугородний турнир по настольному теннису. К нам в гости приезжают команды «Кировограда», Вольногорска. Криворога и наши, поэтому любители настольного тенниса, мы также ждем на нашей спортивной базе начало в 10 часов. В соревнованиях по шахматам примут участие сильнейшие шахматисты нашего города. Начало соревнований в 11 часов, поэтому все, кто меня слышит, уважаемые шахматисты, мы вас приглашаем на этот праздник. Ну и изюминкой, естественно, всех спортивных мероприятий День города мы считали и считаем, что это наш традиционный мотокросс, посвященный Дню Шахтера и Дню Города. Мотокросс соревнования пройдут таким образом. 30-го, это суббота, пройдут официальные тренировки, а 31-го с 11 часов официальное соревнование традиционного мотокросса. Уважаемые желтоводцы, я еще раз говорю, несмотря на эти тревожные события, Приходите, давайте держаться вместе, поддерживать друг друга, приводите своих детей, внуков, приобщайте их к физической культуре и спорту. Поймите, что в наше сложное, трудное время только физическая культура будет способствовать здоровью ваших детей, внуков и вашему тоже.